Здравствуйте, дорогие и уважаемые собственники! Рад вас приветствовать снова в студии Фонда капитального ремонта на уже 10-й пресс-конференции, посвященной капитальному ремонту на территории Новгородской области. Друзья, когда сценарий ролика уже был написан, отсняты основные материалы и ролик уже смонтирован, меня вдруг посетила мысль, что почему-то, мне кажется, мы говорим немножко не о том. Произошла встреча с населением в отдел-центре «Центральный», где с людьми мы поговорили о том, что их на самом деле интересует. И самая главная претензия к фонду была не то, что мы что-то не делаем, а безучастность. Люди хотят от нас видеть участие в их проблемах, чтобы мы видели то, что их интересует, то, что их заботит на сегодняшний день. И люди от нас этого не видят. Кроме того, при общении с людьми я понял, что зачастую люди не понимают, а чем же на самом деле занимается фонд, какую работу он выполняет. Поэтому давайте сегодняшнюю запись мы разобьем на две части. Первую, стандартную, которая была уже записана, подготовлена. А вторая часть будет, думаю, интереснее, поскольку в ней мы поговорим именно о том, что такое фонд капитального ремонта, какие у него проблемы, какие сложности и как мы с этим боремся. До конца года осталось не так много и времени. И несмотря на то, что показания термометров за окном неуклонно падают, для нас наступает самая горячая пора. Работы по капитальному ремонту идут полным ходом. В октябре было сдано более 30 домов, но в работе остается еще более 110. И в основном, конечно, на сегодняшний день это крыши. Но заключены уже договора и по холодному водоснабжению, и подрядчики приступили к работам, а также по ремонту электрических сетей. В этом году, как, впрочем, к сожалению, и в предыдущие годы, не обошлось и без трудностей. Так, жители нескольких многоквартирных домов более чем на 2 недели позже получили тепло в дома, чем это было запланировано. Это связано с нарушениями сроков подрядными организациями, которые грубо нарушили условия договоров. Мы преодолели все эти трудности, и на сегодняшний день во все многоквартирные дома, на которых фонд капитального ремонта проводил работы, подается тепло. Подрядчика мы наказали, но наша основная задача – это не допустить впредь такие нарушения. Еще раз прошу прощения у всех, кому пришлось испытать неудобства. Как уже говорилось ранее, фонд постоянно ведет контроль за подрядными организациями. В день проводится более 10 приемок выполненных работ, а также контрольных мероприятий в рамках технического надзора. К сожалению, за всем не всегда удается уследить. Чтобы минимизировать или вовсе не допустить повторения подобных ситуаций, было принято решение в 2020 году все конкурсные процедуры по отбору подрядных организаций провести в первом квартале 2020 года. Это позволит подрядным организациям более рационально подойти к планированию своих сил, средств и времени, а фонду капитального ремонта более жестко требовать условия выполнения контракта и в случае чего незамедлительно расторгать договора и отбирать новые подрядные организации, которые более успешно смогут справиться с поставленными задачами. Следующий вопрос касается пеней за несвоевременную оплату взносов на капитальный ремонт. Давайте об этом поговорим. Согласно 155 статье Жилищного кодекса, собственники помещений в многоквартирных домах, не уплатившие или не полностью уплатившие взносы на капитальный ремонт, обязаны уплатить пени в размере 1/300 ставки рефинансирования Банка России с момента появления просрочки, то есть 31 числа следующего за днем установленного дня оплаты по день непосредственно погашения всей задолженности. Фонд капитального ремонта поэтапно, как я уже говорил ранее, начал выставление таких пеней и указания их в квитанциях всем собственникам Новгородской области. Вначале такие квитанции получили жители Батецкого района, Шимского, Маловишерского, Батецкого. И так в течение 6 месяцев мы планируем завершить полностью охват пенями всех жителей, которые недобросовестно относятся к выплате своей задолженности по капитальному ремонту. Была проделана огромная работа по внедрению и оптимизации системы, позволяющей автоматически начислять пени. На сегодняшний день система работает, ведется ее отладка. Пилотным по начислению пеней стал Батецкий муниципальный район, жители которого получили квитанции с указанием пеней и задолженности еще в сентябре. Нам это позволило оптимизировать и отработать все технические вопросы. И самое главное, получить отклик от жителей района. Надо сказать, что он оказался положительным. Люди с пониманием
вниманием отнеслись к начислению пеней, потому что они понимают, что пени – это те же деньги, которые можно направить на проведение капитального ремонта их же домов. И самое главное, это стимул для нерадивых собственников платить за капитальный ремонт и фонду выполнять работы на запланированных домах. Правлением фонда было принято решение, что для всех собственников, у которых на 1 октября 2019 года задолженность составляла более 6 месяцев, пени будут выставляться с 1 апреля 2015 года. Со 2 по 4 октября в городе Уфа проходила расширенная стратегическая сессия «Основные направления развития жилищно-коммунального хозяйства Российской Федерации», в рамках которой прошел также и съезд уже традиционный региональных операторов капитального ремонта. Организаторами стратегической сессии выступили Минстрой России, Ассоциация региональных операторов капитального ремонта, сокращение АРОКа, а также правительство Республики Башкортостан. Новгородская область также вошла в число участников данной стратегической сессии. Для меня, как непосредственного участника, было очень приятно познакомиться и пообщаться с коллегами с других регионов, увидеть основные направления и пути развития капитального ремонта, а также, самое главное, увидеть выдающиеся, можно сказать, не побоюсь этого слова, кейсы наших коллег, которые успешно применяются на территории Российской Федерации. И я надеюсь, что часть из них мы возьмем себе на вооружение, попробуем реализовать уже в следующем году. Ключевой темой 6-го съезда стала стратегия развития жилищно-коммунального хозяйства до 2035 года, а в частности развитие капитального ремонта на территории Российской Федерации. В этом году формат мероприятия изменили, и оно проходило в виде мозгового штурма, что помогло, опираясь на опыт регионов, найти интересные решения и видение капитального ремонта до 2035 года, а также направление реализации региональных и, самое главное, решения острых, наболевших проблем капитального ремонта, которые есть, я не буду это скрывать, у каждого региона. Самые внимательные зрители, думаю, уже заметили значок Ассоциации региональных операторов капитального ремонта, который мне подарил, и за что я всецело благодарен Павлу Сысоеву. Ну и в завершении хотелось бы поделиться приятной новостью. Наш YouTube-канал вошел в топ-10 лучших практик на территории Российской Федерации. Я хотел бы показать, вручили такой приз, который, как мы уже говорили, заслуга не только наша, но и ваша. Этой наградой фонд капитального ремонта Новгородской области удостоила Ассоциация региональных операторов, которая отслеживает лучшие практики на территории России и их применение. Наша номинация за передовой подход к повышению информационной открытости. Всего было награждено 10 регионов, признанных лучшими в своем направлении. Непосредственно вручали награду заместитель министра строительства и ЖКХ Российской Федерации Максим Егоров совместно с исполнительным директором Ассоциации региональных операторов Анной Мамоновой. Для фонда Новгородской области большая честь получить такую значимую награду. И надо сказать, она первая для фонда. Отдельно я бы хотел поблагодарить губернатора Новгородской области Андрея Никитина, который сам лично предложил идею создания нашего YouTube-канала. Еще в декабре 2018 года на заседании правительства Новгородской области он выступил с инициативой, чтобы фонд капитального ремонта ежемесячно проводил онлайн-пресс-конференции. Мы реализовали его пожелания, и вот он результат. Мы первые в этом направлении. Мы также благодарны нашим подписчикам, всем, кто нас смотрит. Это наша общая победа. Спасибо вам, друзья. Но мы не намерены останавливаться на достигнутом. Мы ищем постоянно новые пути, новые форматы вашего общения с вами. И давайте, если нам удастся, будем более часто записывать ролики. Возможно, в другом формате, в другом ключе. Возможно, информация, которую мы вам будем доносить, будет более интересная, более жизненная. Может быть, перейдем непосредственно к обсуждению конкретных объектов, на которых мы проводим капитальный ремонт. Все в наших руках, поэтому я жду комментарии под этим роликом, и лучшие из них я обещаю реализовать. Ну вот и подошла к концу первая часть нашей встречи, как я обещал, так называемая официальная. А теперь давайте поговорим то, что нас действительно интересует, как говорится, на злобу дня. Как я уже сказал ранее, при встрече в отдел-центре «Центральный» было очень много вопросов. Жители были недовольны и качеством производства работ, и отбором подрядчиков, и стоимостью проведения работ, ценой проведенных работ. В общем, спектр недовольства людей был достаточно велик. Как с этим быть? Давайте попробуем разобраться.
Здесь я должен извинить перед зрителями, поскольку я не отследил, отключился микрофон у нас, и, соответственно, запись велась только на микрофон камеры, и поэтому звук будет немножко хуже, чем хотелось бы. Я очень часто слышу, что программа капитального ремонта была сформирована неправильно. Отчасти я с вами соглашусь, не были учтены многие детальные вопросы состояния домов на тот момент. Но что было делать? Необходимо было создавать программу. Это все равно, что, знаете, вот рассуждать, что не надо было вообще начинать, чем делать вот так. Но давайте вспомним, даже вот когда были первые самолеты, ведь невозможно построить самолет, не испытав его. Так и здесь. Мы попробовали и реализовали программу капитального ремонта. В формировании непосредственно первых списков домов и потребностей в капитальном ремонте участвовали же не только сотрудники фонда капитального ремонта, там, представители регионального правительства, но также и органы муниципальных образований, а также непосредственно управляющие компании, которые давали свои предложения. К сожалению, не все эти предложения можно было учесть и реализовать в том объеме, который нам бы всем хотелось. Почему? Да потому что число денежных средств ограничено. На сегодняшний день тариф, он не является экономически обоснованным и он занижен. Но самая главная задача капитального ремонта — это даже на самом деле не отремонтировать все дома, потому что это невозможно сделать. Дома постоянно портятся, постоянно приходят в негодность, те или иные инженерные сети имеют свой период износа. Самое главное — это привить собственникам жилья понимание, что у них есть ответственность. Ответственность за их жилье, что они собственники, что они хозяева своего жилья, и они должны нести ответственность за него и сами его ремонтировать. Вы же помните, что с начала 90-х вообще на наших домах ничего не делалось. И к чему это привело? Разруха, развал, грязь, неухоженность, разбитые стекла, ничего не работает, ржавая вода. Все это проблемы, которые нам достались еще из 90-х. Их надо было побеждать, их надо было как-то решать. И система капитального ремонта — это выход из этой проблемы. Да, может быть, не самый лучший для многих, потому что жители, конечно, считают, что государство должно дать денег на ремонт их жилья, но это не всегда возможно. И в данной ситуации я считаю, что капитальный ремонт, он сделал самое главное. Он запустился, он работает, и уже, допустим, на территории Новгородской области более 1600 многоквартирных домов получили новые инженерные сети или крыши, фасады, фундаменты. Это прекрасно, это лучше, чем ничего. Поэтому наша сейчас основная задача — это уменьшить число брака, уменьшить число неквалифицированных подрядных организаций, которые бывают, попадаются нам, и которые недобросовестно выполняют свои работы. Мы с этим боремся. И я скажу, что совместно с правительством Новгородской области работа ведется огромная. Увеличивается штат сотрудников фонда, именно которые непосредственно контролируют производство работ. Также мы пытаемся автоматизировать систему учета домов, начисления и так далее. Вы видите эти результаты. К примеру, с пенями до 2017 года, откровенно, вообще никак не боролись, потому что никто не думал об этом. Это не была такой глобальная такая проблема. На сегодняшний день она выросла в то, что у нас уже более 490 миллионов задолженности дебиторской по взносам на капитальный ремонт. И с этим надо что-то делать. Это уже превысило наш годовой объем начислений по общему котлу. Как с этим быть? Естественно, необходимо бороться и подавать в суды на должников. Нравится ли должникам это? Нет, конечно, не нравится. Естественно, они будут кричать, что они не удовлетворены качеством производства работы, не удовлетворены тем видом работ, который им стоит. Потому что я часто слышу, на доме производится ремонт крыши, они говорят, нам крыша не нужна. Нам надо было там холодную воду сделать или отремонтировать электрику, а вы нам крышу делаете. Крышу мы 10 лет назад сделали. Так, родные мои, что ж вы сидели, о чем вы думали? Ежегодно направляет предложение о проведении капитального ремонта, информирует собственников о том, что в вашем доме будет капитальный ремонт проводиться. Уважаемые наши, примите решение.
поучаствуйте. А если вам не требуется капитальный ремонт, действительно работы были выполнены, то необходимо представить эту информацию в фонд, и мы заменим данный вид работ на другой необходимый. Но, к сожалению, собственники у нас пассивны, не очень активно включаются в совместную с нами работу по организации капитального ремонта. А в этом и вся проблема. Кроме того, я столкнулся с тем, что многие люди не понимают, а что же такое на самом деле фонд капитального ремонта и чем он занимается. Ну да, есть такая организация, фонд, вроде должен существовать на независимые пожертвования. И многие читают в интернете ерунду не знающих людей, которые пишут, что давайте не платить в фонд капитального ремонта, это незаконные поборы и так далее. Нет, друзья. Фонд капитального ремонта создан на основании закона. О нем написано в Жилищном кодексе Российской Федерации. И обязанность по уплате взносов лежит на каждом жителе многоквартирного дома, ну точнее даже не на жителе, а на собственнике. И интересно, что обязанность по уплате взносов на капитальный ремонт, в отличие, допустим, от тех же коммунальных платежей, лежит не на том человеке, кто пользовался, да, и в моменте должен был платить, и за кем возникла задолженность, а непосредственно за последним собственником. То есть, если вы продали квартиру, к примеру, с долгом, или вы купили эту квартиру, то долг переходит к новому собственнику. И поэтому фонд будет вынужден взыскивать задолженность с вас. Это важная особенность, которую надо четко понимать. А о чем это говорит? А это говорит, что денежные средства, которые собирает фонд капитального ремонта, идут непосредственно только на ваш дом. В вашем доме ремонтируются объекты, ремонтируется крыша. Весь учет, хоть вы находитесь в общем котле, хоть вы находитесь на спецсчете, в любом случае учет собранных денежных средств лежит индивидуально на каждом доме. И поэтому, если дом, допустим, примет решение перейти на спецсчет, то все денежные средства, которые он накопил, и если на этом доме не было капитального ремонта, не было потрачено денежных средств, то они перейдут к этому дому на его специальный счет, и он сможет распоряжаться ими в полной мере. Поэтому говорить о том, что система капитального ремонта это обдираловка, совершенно неправильно. Здесь надо понимать, что мы с вами не всегда можем заставить себя выделять денежные средства на, как нам кажется, на не самые необходимые вот в данный момент вещи. Ну, то есть, это, знаете, вот можно ходить к стоматологу раз в год, как и рекомендуют врачи, а можно, когда заболит. И человеческая натура устроена так, что, естественно, он очень часто, и большинство из нас пойдет к доктору только когда что-то уже болит. Также и наши дома. Мы должны их обслуживать постоянно. И капитальный ремонт, это, можно сказать, даже не лечение, это профилактика. Профилактика, состоящая из двух, конечно, частей. Есть текущее обслуживание, это вот непосредственно, можно сказать, как зубы чистить, да, или лицо мыть, умывать руки. А капитальный ремонт, это, скорее всего, уже такие косметические работы, ну, там, зуб залечить, но залечить зуб, а не его удалить. Так и многоквартирный дом, если за ним не ухаживать, он ветшает, ухудшается его состояние. И если запустить систему, допустим, отопления до такой степени, что она будет там 10 лет уже течь, то, скорее всего, в доме будет сырость, плесень, грибок. И даже когда вы потом решите поменять эту систему, заменить ее, то должного результата это уже может и не принести, поскольку другие системы дома уже будут повреждены. И необходим будет комплексный ремонт, а иногда даже и снос здания, признание его аварийным и ветхим. Поэтому здесь в весах стоит два момента. Это мы или же постоянно вкладываемся в нашу недвижимость, наше жилье, или же мы просто, несмотря ни на что, живем как есть, а потом через 20, 30, 40 лет просто признаем дом аварийным, сносим его и ищем новое жилье. Но это не по-хозяйски, поэтому для этого и государство создало фонд капитального ремонта. К вопросу о тех работах, которые были заложены. Как я уже сказал, решение это очень сложное. Невозможно, естественно, вот разово отремонтировать все, что нам хочется. Конечно, у нас есть желание выполнить комплексный ремонт дома. И на самом деле это правильно. Потому что большинство домов, которые сейчас находятся у нас на территории Новгородской области, да и вообще на территории России, это не секрет, находятся в очень плохом состоянии. Ну и точнее, можно даже
даже сказать так, находились на момент создания программы. И разово выложить ту сумму, которая необходима на проведение комплексного ремонта, к сожалению, никто не может. Это миллионы рублей, которых нет ни у вас, ни у меня, ни у кого. Поэтому здесь было принято решение планомерно, аккуратно, но системно подходить к вопросу капитального ремонта и делать дома, делать их постоянно, четко в график. Этим и занимается фонд капитального ремонта. Если разговаривать о том, чем непосредственно занимается фонд и кто вообще работает в фонде, то у нас есть несколько отделов. Первый, и на самом деле нужно даже не говорить первый, у нас, наверное, все отделы важные. Но если вот подходить с точки зрения формирования программы, то у нас есть отдел по формированию программы. То есть это сотрудники, которые непосредственно считают дома, вносят изменения в программу. Бывает, дома переходят со спецсчета, допустим, в общий котел. Какие-то работы исключаются, включаются. Чтобы вы понимали, у нас в общей сложности на сегодняшний день 5010 домов в программе. И каждый дом надо проверить, посмотреть, чтобы он правильно был занесен в программу. На правильный год стояло формирование программы, нужный вид, стоимость этих работ. Это большая работа. Следующим я бы, наверное, назвал отдел капитального ремонта, отдел технического надзора. Эти ребята непосредственно, уже видя дом в программе, выезжают за год, за два до начала программы и обследуют его. Что непосредственно необходимо сделать, составляют дефектные ведомости, обсчитывают дом и после этого передают уже в следующий отдел, отдел подготовки технической документации. В этом отделе сидят сметчики, которые непосредственно готовят сметы, проверяют дефектные, а кроме того, их задача направить предложение собственникам. Причем вы помните, что по закону предложение мы направляем как минимум за полгода до начала реализации программы. После того, как предложения получены, непосредственно подключается следующий наш отдел. Это отдел конкурсных процедур, отдел закупок так называемый. Он формирует лоты, он формирует аукционную документацию, документ договоров и непосредственно их выкладывает в сеть и проводит конкурсные процедуры, отбирая подрядчика. После того, как подрядчики приступают к работе, опять подключается отдел технического надзора, который контролирует работы, выезжает на объекты, дефектует, скрытые работы принимает, работает с жильцами, со старшими по домам. То есть это большая, очень интересная работа. Если говорить непосредственно о технологическом процессе, то дальше, наверное, подключаются юристы. Но, к сожалению, на сегодняшний день в фонде нету непосредственно юридического отдела, а есть отдел, так называемый отдел обращений граждан. В нем трудятся люди, которые непосредственно вас принимают. Вот вы когда к нам приходите в фонд и обращаетесь в 4-й кабинет, знаменитый уже, наверное, для многих, кто у нас был. Это вот девушки, которые там сидят, отвечают на телефонные звонки. У них очень сложная работа, потому что идет постоянный поток обращений, постоянно граждане что-то спрашивают, что-то интересуют по задолженности, по взысканиям и так далее. Вот на все это отвечают девушки. Но также в этом отделе трудятся юристы, которые формируют исковые заявления в суд, судятся с нерадивыми подрядчиками, также судятся с собственниками, которые не желают платить за проведение капитального ремонта. И еще один отдел, который, конечно, вы на самом деле, наверное, и не видите, это технический отдел. В техническом отделе, и как мы его сейчас называем больше, это отдел биллинга, работают специалисты, которые непосредственно ведут счета домов, учет поступивших денежных средств, разноской по лицевым счетам. У нас более 150 тысяч лицевых счетов. И представьте, с каждым из них надо получить информацию, сколько денежных средств поступило, какой процент начислен на остаток денежных средств, кто заплатил, кто не заплатил. Кроме того, необходимо сформировать квитанции за уплату капитального ремонта, вести учет изменений. Собственники же бывает продают квартиры, делят квартиру на несколько частей. Все это вот у нас, всем этим у нас непосредственно занимается технический отдел.
Поскольку у нас есть не только физические, но еще и юридические лица, то они также работают и с юридическими лицами. Значит, выписывают им счета на оплату, занимаются сверкой, учетом домов. В общем, работа тоже достаточно большая. Из основных отделов остался еще отдел бухгалтерского учета. Но надо понимать, что это не люди, которые сидят и просто начисляют зарплату. Нет, они также большей своей частью трудятся именно на выполнение задач по капитальному ремонту. Их задача — это вовремя и правильно оплатить работы по капитальному ремонту, проверить правильное составление счетов, исполнение договоров, введение, уплату всех штрафов, пени, закрытие неустоек собственникам, если вдруг подрядчик нарушил свои условия или, допустим, затопил кого-то, там, повредил какое-то имущество. Вот всем этим занимается непосредственно отдел бухгалтерского учета. Он ведет учет поступивших денежных средств именно от банков, получает выписки от них, их анализирует, смотрит начисления. Тоже огромная работа, и их задача совместно с техническим отделом это вести базу учета поступающих денежных средств, чтобы собственник, каждый собственник, кто заплатил, знал, что его деньги не пропали, а пошли и легли непосредственно на его лицевой счет, на счет его дома и в конечном итоге послужат капитальному ремонту. На этом мы прервем запись нашего ролика, поскольку объем его уже слишком большой и будет тяжело его смотреть, особенно на YouTube. Я обещаю, что в следующий раз мы продолжим, и я расскажу обо всех отделах фонда капитального ремонта. Мы рассмотрим структуру людей, с кем вы общаетесь, с кем вы работаете. Это будет интересно, поэтому до встречи. На этом разрешите попрощаться, сказать до свидания, до новых встреч. Удачи вам!